болт 23 -го года замена переднего ступичного подшипника так болтики тут по ходу 19 так, отпускаем болтики все Так, идем, даемся на низ, ставить домкратик куда -то. Я думал, тут все в пластике, а тут, в принципе, ей куда ставить. Домкратик с подкладочкой. Сейчас поставим и поднимем. Вот так выглядит дно болта. Защита. Есть подозрение на вот цей подшипничок. При повороте вправо начинает гудить. Вот Машинку. Отпускаем колеска. Убираем колесико. Так, садимся. Машинка новенькая по сравнению. Небогато тут ручки. Так. Ступица еще не откручивалась ни разу. Мы будем первые. Головка на 32, чтобы сорвать. Так, как сорвать? В эту сторону... Берем просто, вставляем вот так отверточку. Чик. Берем хороший вороточек. И начинаем крутить. Сначала так, чтобы на коробку нагрузки не было. Ставим в отверточку, чтобы она упиралась в отверточку на коробку. И нажимаем. Оп. И все. И шрус у нас открученный. Возьмем трещоточку лучше. Трещоточку лучше. Тоже на 32. дальше отрубки а тут он укрутится. Практически на любой машине можно сделать. Так, шрус мы открутили. Дальше двигаемся. Нам надо открутить. вот, ну, это потом. Хотя, пока у нас винт держится за этот, давай открутим болтик. Так, берем Т30. Идеально подходы. Так. легко откручивается вообще. Открутили. Ну, так, дальше двигаемся. Нам надо снять тормоза. Один болт. И второй. Тут, есть, похоже, 20-20, наверное, плюсик. Так, 19, не? Так, 21. Да, 21. Срываем. Вверх и низ, 21 сейчас пробуем удлиняшечку взять так, полетели тяжело, сильно закручены еще не их не крутил. так, ну, сейчас так, одеваем ну вот так, чтобы сильно то колено, в принципе, потихонечку пошел. Ну, круто, это так важковато. Так, открутили верхний. Открутили нижний. Болты на 20. С герметиком. Так, снимаем верхний болт и подвешиваем. Я попытаюсь сейчас даже не разбирать. Суппорт, выработки тут нема. Он, по идее, излезет подвешиваем суппорт за пружину. Сняв Сняли. Лодка еще почти как новая. Даже не разбираючи суппорт, когда выработки нет, можно даже не отсоединять. Диск. Сейчас мы дооткручиваем тормозный диск. Чик. Болтик. Снимаем диск. Дальше двигаемся. Подшипник у нас держится все, один болтик, второй болтик и третий болтик. С той стороны их надо снять. Так, а все один, в принципе, до тут на месте, а тут я не знаю. Второй болт, если сейчас подлизу, чтобы не пришлось стоечку снимать. Снимаем амортизатор. А третий подлизом. Так, пробуем. Так, сюда подхода идеально 15 -го головочка, то есть Держится она на 15. Сюда подлаза, а вот сюда ну, тоже подлаза, только надо удлинитель трошки сильнее. Это коротенький, надо трошки длиннее. Чем вот это. Все, срываем. Смотрите, видите, открутили бы тут болт. Телефон трошки сил, ладно. Думаю, видно, без спешки покажу. Тут болт открутил, тут верхний типа неудобно, потому что стойка. Но если колесо чуть-чуть повернуть, чуть повернуть, то в принципе залаза без проблем. Все, можно крутить. Так. Такие вот ступичный подшипник тут. Выхода без проблем. Ничего не выбивается, ничего. Просто трусят три болтика. И вин вытягивается, своего номер, если надо. Между подшипником и кулаком защита. Вот так. И все. Подшипник снят собирать в обратном порядке и причем подшипник еле крутыш еле-еле чуть что там 6 то с ну в принципе что просто чуть-чуть под начинал гудить ну вот так вот все ну, обратно в обратном порядке я думаю тут показывать на